Вот так поближе. Ножичек для понта, да? Привет, друзья! Давно не виделись, давно я не снимал видео. Вот сегодняшний выходной день решили с дочкой прогуляться по лесу в очередной раз. И сегодня мы будем делать костер разведчика, так называемый. Костер, который, ну, увидите, он заглублен в землю, от которого якобы идет мало дыма, но много жара. Вот. Попробуем сделать, что получится, то и получится. Сегодня достаточно ветрено, как раз таки очень удачно для этого вида костра. А для чего нужен ветер, вы узнаете чуть-чуть попозже. А вот, ребят, кто помнит, зимой мы здесь снимали костер финская свеча. Вот их остатки от нашей свечи. Вот эти ветки, которые мы напилили. Я сейчас, наверное, сделаю вставку из тех кадров, где зимой мы сидели с дочкой, здесь пили чай. Вот так было снега. Очень хороший, вот сейчас он идет. Уже без понтов, без ножичек, без веревочек каких-то хиленьких. А вот это наша финская свеча зимняя, которая прогорела, естественно. Вот. В общем, смотрите, ребята, я подобрал такое место. Это противопожарный ров в лесу идет. В принципе, он мне как раз таки пригодится. Смысл в том, что я сейчас здесь, вот на этой площадке, которую я готовлю, буду рыть ямку. Затем отсюда будет отверстие, куда проходить, поддувало называется. Откуда будет подходить поток воздуха, а внутри костер будет гореть. Но сейчас все увидите. Специально взял только нож. Ну, как вы видели в начале видео, это нож, котелок. Ну, у нас еще в рюкзачке вода, чтобы сделать. Сейчас я сделаю типа копалки такой, плоскую поверхность. Ну и вперед копать. Наверное, это елка. А может быть и не елка. Так, уберем. В общем, вот что получается. Это у нас поддувало. Ножом я это срезал дерн. Вот его сюда убрал. Думал, буду прорывать. Потом, в принципе, палкой подрылся. И вот насквозь я туда вышел. Вышел как раз таки в основание, на дно нашего котлованчика. Так. Вот. Отверстие слишком большое не нужно, потому что с помощью этого отверстия мы можем регулировать скорость горения. И, в принципе, сейчас я подготовлю стенки, просто их отобью плотненько руками, чтобы песок не осыпался. Там какие корешки остались, они все обгорят, будет дым немножко. Но сейчас все увидим, что здесь получится. Вот так вот я накидал сухих веточек. Набрали мы немного бересты. И сейчас будем поджигать. Будем запаливать костер. Почему я решил его сегодня делать? Потому что, во-первых, для него мало дров необходимо. Он просто в изготовлении. И, соответственно, новый опыт такого костра. Не надо набирать кучу дров,
ставить рогатинки, подвешивать котелок. По идее, в такую погоду нас не должны увидеть издалека то, что здесь костер. Сейчас он прогорит, дым уйдет, подсушатся стенки, и дыма совсем не будет. Если вы смотрели мои видео раньше, вы видели, как я делал финскую свечу и говорил такие слова. На ютубе делают, а я попробую. Вот я сделал, работает, получилось. Вот то же самое, в принципе, я и хочу сделать с этим костром. Ну, так забавно. Костер где-то горит внутри, в земле. Снаружи его не видно. Так, скрыто, тайно. Дым особо не распространяется. Поддувало работает. Так, боимся, ветки падают всякие. Имущество этого костра, что жар сохраняется в маленьком объеме, и весь жар, который есть от костра, он весь идет на подготовку, на подогрев котелка. Ну и соответственно за счет этого сокращается время готовки. Сейчас мы засечем на телефоне время, когда мы будем устанавливать. Я вам его покажу. И сколько займет у нас, сколько времени займет подготовка кипячения воды на таком костре. Дуем сюда, горит там. Это как печка-щепочница. Больших затрат на поиски дров не нужно. Все, что лежит под ногами, вот это барахло, все горит с достаточно большим КПД. А КПД мы это как раз таки проверим, когда скажем вам, какое время нам потребовалось на готовку. Половина армейского котелка. В принципе, я хотел брать сырые, но решил попробовать сухие. Это будет у нас основание. На том, на чем будет стоять котелок. Ну давайте смотрим. Вот давайте мы ставим секундомер, включаем, поставили котелок и нажимаем. Секундомер мы включили, костер пошел, в режим вошел. Ждем, ждем. Нормально, если что, я еще подкидывать буду, чтобы был достаточный жар. А так, поддувало работает, я вижу, что огонь там, угольки краснеют, когда ветер дует. В принципе, все работает, все отлично. Все работает, круто, делайте такие костры. Красиво все. Вот время 7:50, ну 8 минут прошло. И смотрим, котелок закипел. Ну, грубо говоря, 8-10 минут нужно, чтобы закипятить половина чайника, половина котелка армейского. 10 минут, я думаю, на полный котелок, если еще достаточно дров подкладывать. Мы делали так не особо. Вижу в костре, в своем костре минус, потому что я взял тоненькие палки, подставочки под котелок. Они могут прогореть, они уже начали прогорать. Но, в принципе, на одну заварку они хватят. И если бы у меня не было перчаток, я бы пользовался вот такой подвеской, которую я сделал. Таким вот крючком. Ну, удобно, в принципе, переставлять, чтобы руки не обжигать.
Ну а так все. Костер отработал 10 минут. И у нас почти что готов чай. Если вы видите, образовавшиеся угли, они краснеют со стороны поддувала, вот оттуда. И по идее, такой костер используется в качестве жаровни. Подробнее, конечно, есть это на других каналах. Но в следующий раз, если я буду что-то готовить, я сделаю такой костер, и мы что-нибудь на ней запечем. Покажу как. Вот приготовился как бы чай. Он вскипел у нас. Да, он вовсю кипит. Все, мы заварим только сейчас. Так. Горячий. Пикничок с новым костром. Так, ну ладно, потом снимем это. Какие-то несерьезные кадры у нас получились. Ну ладно. Так, я делаю досъемку. Вот мы дождались, когда костер потух. Я приближаю. И вот красная зона. Оттуда как раз таки с поддувала, оттуда воздух идет и раскаляет. Мы сидели, пили чай. Я, в принципе, подношу руку. Прошло минут, наверное, уже 10. Там идет неимоверный жар. Это всего лишь от какой-то трухи, которую мы туда подкидали, чтобы сделать чай. Замечательный костер, замечательный эффект, замечательный результат. Мне очень понравилось. Вот, кстати, вид на поддувало, в которое свалилось. Ну-ка, тыкни как казам оттуда. Аккуратненько. Ага, вот. Все. Вот вид на поддувало, откуда выходит воздух, подгоняет свежий воздух, идет жар. Да. В общем, видя вот так у нас выглядело это место. Землю я умышленно не убирал, не раскидывал, потому что, наверное, буду закапывать до следующего раза. А может быть и не буду, может быть просто накрыть их веточками. Да нет, наверное, зарою, потому что мало ли угли, чтобы не разошлись. Пожароопасность высокая. А вот так выглядит то место, где был костер. Я закидал его дерном. Осталось поддувало. Ну что, в принципе, я его тоже сейчас закидаю. Ну вот все, костер я заровнял, закидал тем же, закидал дерном, песочком, всем тем, что здесь было. Ландшафт не поменялся. Там я его залил водой, он уже не горит, не дымит, присыпан землей, все безопасно, никто дальше он, наверное, уже наверняка не разгорится, поэтому замечательно, все получилось, все классно. И нам понравилось. Если вам понравилось, делитесь с друзьями, ставьте лайки, радуйтесь вместе с нами. Все, пока. А, комар, мне больно. Йоу.
Проверено, работает.